Синдром главного героя – это явление, при котором человек воспринимает себя главным героем. Значит, точно не состаришь. Братишка Азер перепутал барана с прической Аники. Правда, не то время, ведь бидеры ходят в вадике. Не можете писаться днем, потому что вы в садике. Вы ждали, когда зарыбую, но снимайте задники. Сейчас ведь праздники, давайте свои задницы. Одним движением я покажу тебе, кто не танцует. Ты уже достал мобилу, сука, ну давай снимай трусы. Несу тебе ебло, лишь обратись ко мне на ты. Рад признаться, ты завидуешь тому, как я могу читать. Пиши мне в комменты, чтобы ценил твои треки опять. Фору полгода, теперь снова начну ебать. Я встречаюсь с теми, с кем ты не мечтал переспать. Эй, я не вменяем, не пойму, чем я опять понтуюсь. Я ей понравился, хотя нихуя не рисуюсь. Болит башка, хуйня, это причина детская. Да. Слышь, ты чё такая дерзкая?